Смотрите, мы сейчас находимся на этаже, где у нас расположен номер. У нас на этаже продаются Rolex. Есть 66 тысяч дирхам, там есть подешевле, по 20 и 41 тысяча. Мы сейчас, кстати, с Таней едем на ланч. Мы нашли одно классное заведение, где делают самый лучший французский тост в мире. И я не преувеличиваю, я вам обязательно его покажу. Пусти, пусти. А Таня будет есть там асай и боу. Может, тоже тост Съешь тост, он восхитительный, но лучше, чем Асайбол. Саш, я тебя затащила в это заведение. Я, я не река, хотел туда идти. Как всегда. Но это реально самый вкусный французский тост в мире, который я ел. Даже лучше, чем под колесом. Правда, он стоит 20 долларов он за кусок стоит хлеба. 500 гривен. Цены тут вообще. Просто за кусок гренки 20 баксов. В Дубае все так стоит. Идемте. Так, пропустите. Это наставили своих корыт. Под отелем получился флаг Украины из машин. Мы даже специально готовы идти туда, чтобы съесть этот тост. Потому что туда нужно идти еще минут 15. Но если бы мы шли с твоей мамой, то мы шли бы туда полчаса. Ну, если не 40 минут. Мама Тани очень медленно ходит, нереально. Очень. Так скажи, что она уже уехала. Да, сегодня утром уехала, сама. И Таня должна была ехать с ней вместе, но У решила остаться. Билет. У Тани был билет обратно, и Таня не полетела точно так же, как и я. Не воспользовался своим билетом. Тут, кстати, на улицах. Даже если ты переходишь в неуположенном месте, все пропускают тебя без проблем. Сейчас уже 4 часа дня, очень хорошая температура. Мне вообще нормально, не жарко. Мы сходили с Тани на пляж сегодня, там даже прохладно было, да? Ты куда? Нам, Тань, в ту сторону. Что-то Таня свернула а не Я туда. Не Поворот не Я туда. Не что, Таня, будешь скучать по Антонине Анатольевне? Саша, что ты Просто Танина мама всегда представляется Антонина Анатольевна. Она на работе так привыкла представляться. Так, нам вниз. Все, дошли мы у Марина Мол, и здесь будет то самое заведение, где самый лучший французский тост в мире. Он находится на первом этаже, нам нужно сейчас спуститься вниз, и заведение называется вроде бы Ташас, да, Ташас. Но есть не только здесь. Вот Ташас, вот это заведение еще. Да? Да, но далеко от нас. Но предупреждаю, цены там приличные. Накормите меня вкусно, пожалуйста. Я готов к французскому тосту. Вот такое вот красивое заведение. Меню вот так вот выглядит. Смотрите, что тут есть. Есть карамелизированный банан. Это очень вкусно должно быть. Цены указаны в дирхамах. Различные кофе. Тут даже есть брекфасты, завтраки. Смотрите, какую литературу читает Таня. Господи, я просто взяла книгу. Там именно Катрия. эту. Там лежало много книг, Тань. Картинки тут есть? Да. Очень интересно. О, много картинок, можно читать. Ну вот и кульминации принесли наши французские тосты. У -у -у. Вот так это выглядит. Казалось бы, просто два куска хлеба. Вы берете, намазываете сверху этот тост вот этим. Вот так вот. У меня, кстати, французский тост с ягодами, а у Тани с вишнями. Это не знаю, это что сверху. Кар... Потом поливаете вот этим соусом. И потом добавляете ягод. И это, поверьте, нереально вкусно. Так ты с соусом? Так даже без ничего вкусно. Даже без ничего вкусно. Какой он мягкий, воздушный. Ну когда я первый раз ее попробовал, я офигел. То лучше бы ты с ягодами брала. А я люблю вишню. Ну. М -м, вишня какая-то необычная. Здесь джем с блестками какой-то. Блестки-то? Да она как переливается. Все, надоело снимать, хочу уже все это съесть. Вкусно очень, но это капец сладко. Я больше по соленому, я не сладкоежка. И вот наш чек. 150 дирхам за два тоста. Мы с Таней продолжили изучать этот район. Перешли на другую сторону. Мы, кстати, здесь не были. Посмотрите, позади меня новая PlayStation 5. Очень похожа, особенно издали. Я не видела PlayStation 5. Я не не видела? видела? Я и свою не играю, мне негде играть. Брату да? отдала свою PlayStation? Ну, я была у него в гостях, и мы немножко Mortal Kombat поиграли. Так, идемте. Зачем? Так, сейчас возьмем мы самокаты. Кстати, здесь можно взять через приложение самокаты и велосипеды. Тут оборудованы специальные велодорожки. Тут очень красивый район. Идем, идем. Так, светофора вроде бы нет, можно переходить. Волосы. Тебе нужна резинка. А резинки дома. Я же тебе в сумочку ложил. Резиночку. Сейчас будем испытывать. Приложение называется Тиер. Подставочка для телефона. О, круто. Еще и заряжается, смотри. Да? Да. А ну вставь. а, надо взять сначала. Вот вставляешь сюда телефон и он заряжаться должен. Ну потом, когда уже ну, возьмется. Да. Так надо два приложения, наверное, качать. Интернет, да есть. давай. Я забыл, что нужно Тане тоже приложение скачать. Потому что когда берешь велосипеды, то там можно взять несколько велосипедов на один аккаунт работники этих самокатов помогли нам настроить бесплатные поездки. И у нас первая поездка 30 минут бесплатно. И телефон, смотрите, заряжается в этой штуке. Круто, что как раз были работники, которые нам все помогли настроить. Смотрите, котик переходит дорогу. Какой-то замученный там? кот. Смотрите, гондолы. Таня, покатать тебя на гондоле? А то сегодня я тебя не катал еще. О, смотрите, тут тоже круто. Таня уехала вперед. Классно, что тут прям дорожки сделали для самокатов. Этот район еще новее. Вот еще станции. Но мне у нас больше нравится кататься. Там более широкая улица и удобная плитка. Она идеально ровная. золотое здание, серебряное и черное, полностью черное, Total Black. Здесь район даже более уютный, здесь много растительности, цветов, такие ухоженные везде клумбы. Тут, конечно, кое-что еще достраивается, тут несколько озер. Здание здесь не повторяется, очень красивые. Таня черного кота нашла. Ребята, просто посмотрите на эту атмосферу, которая у нас. Таня в отеле соорудила себе огромный сэндвич с курицей. И смотрим холостячку. Вот а еще поехать. мы нашли в Дубае семечки. И плюем в это ведро для льда. И еще едим это помело. Вот это офигенно мы отрываемся. Вкусно? Нет, не очень. И все они Меня так бесит этот чувак. Он меня очень раздражает. Шатырку. Мне нравился чувак с Запорожья такой. Который быковал все время Прикольно. Конор Конор был классный, его убрали А сейчас мы с моей любимой Танечкой идем смотреть закат Поздоровайся хотя бы Привет Как твои дела? Нормально Все, все хорошо? Да Не скучаешь по маме? Блин, Саша, у тебя новая тема, да, для разговора? Теперь все мои влоги называются «Мама тади Ну да, просмотришь, нужно поднимать Скоро в рому желудя превратимся без тебя, Таня, не хотят смотреть мои влоги. Ты нужна всем. Я нужна вам, скажите. Напишите в комментариях от 1 до 10, насколько вы меня любите. Я буду читать и лайкать все ваши комментарии. Пишите, пишите. Залайкаю вас. Давайте, буду под сегодняшним влогом отвечать на комментарии и лайкать. Не верьте ей. Ни одного лайка и комментария от Тани вы не дождетесь. Я для тебя же стараюсь, дебил. Я что тебя взываю? Блин, как хочешь. Таня, красотка у меня, да? Нух, напрашиваешься, что? красоточка моя, беленькая. Короче, опоздали мы на закат, потому что мы зашли в кафе поужинать осьминога, и солнце уже закатилось. Я вот смотрите, как пил воду, пил, пил воду через маску. Гуляем, с Сашей, наелись. <пил> Понятно, ну блин, как обычно. Хотела сказать, что мне этот район очень нравится. Как он называется, Саш? Blue Waters. Понятно, Blue Waters. Очень красивый район, здесь mm -hmm. такие дома классные. Ну что ты сделал? Я пью воду. О боже, ну ты такой актер. Блин, вытекло С маски потекло. Ты только воду переводишь. Ценный ресурс. Блин, маска набрала воды и все полилось на меня. Но все равно тут вечером очень приятно. Я в сторис пощу, как ты, блин, обливал себя. Понятно. Ну, блин, как Я обычно. так пил. Очень... Саша.